Страшные истории на ночь. Стук в окно. Когда мы с другом приехали на дачу, было почти 1:30 ночи. Мы сразу легли спать. Когда мы услышали этот стук, мы сразу подняли наши взгляды на окно. Оно было прибито сеткой, и поэтому было отчетливо слышно, как железо бьется. Мы сразу подумали, что нам показалось, и легли спать. Было уже отчетливо слышно, что кто-то бил в окно. Мы сразу подумали, что это хулиганы, но еще раз перед этим посмотрели на окно. Окно было пусто. Мы пошли на улицу. Мы открыли дверь и вышли на улицу, при этом не закрывая дверь. Я держал дверь ногой, чтобы она не захлопнулась. Мы оглянулись, но хулиганов нигде не было. Мы с другом опять легли спать. Мы легли спать, но никак не могли заснуть. И поэтому мы не заснули, а всю ночь смотрели на это окно. Мы просто не могли оторвать от ее глаз. Это окно нас завораживало, как будто кто-то еще раз сейчас постучится. И на всякий случай мы поставили камень. Наступило утро, и мы принялись смотреть, что запечатлела камера. Но камера ничего не запечатлела. Мы подумали, что нам просто это все приснилось, и пошли гулять. После того, как мы погуляли, мы пришли домой. На часах уже 4 часа ночи, а мы еще не спим. Мы подумали, немножко поспим и уедем. Ведь в 6 часов у нас был отъезд на автобусе. Но мы подумали чуть-чуть, зачем нам спать? Надо собираться. Все вещи разбросаны. Мы смотрели, и вдруг упал стул. Мы подошли и подняли его. Я на всякий случай сел на этот стул. Мы даже не заметили, как мы уснули. Мы уснули с включенным светом, и вдруг зазвонил будильник. Мы вспомнили, что у нас отъезд в 6 часов утра, и сразу вскочили. Все вещи были все собраны, и мы побежали на автобус. Побежали посреди утра, так как было лето. Когда подошел наш автобус, мы уехали и больше никогда не возвращались на эту дачу.